Город давно не обладает архитектурной привлекательностью. Единственное украшение – это оставшиеся зеленые насаждения. И это лишь до осени. Ситуацию представители НПО окрестили не иначе, как экологической язвой. Количество населения и транспорта растет, и зеленый массив города попросту чахнет. По словам Эмиля Шукурова, многие смотрят на парковые зоны лишь как на коммерческий объект. Мы на примере Бишкека можем видеть, насколько беззаботно, это мягко говоря, и горожане, и власти города относятся к проблеме озеленения. Того же мнения придерживается и Илья Домашов, директор экологического движения. Но, по его словам, ситуация гораздо критичнее. Есть риск возникновения не только экологической язвы, но и исчезновения многих видов растений. Надеяться приходится только на ботанические сады. Это необходимо для сохранения экологического разнообразия и эндемичных видов. Задумавшись об этом, попытались найти для Кыргызстана тоже подходящий принцип, который бы способствовал и озеленению территорий, и способствовал сохранению эндемичных видов. Но проблема таится не только в этом, говорит представитель Зеленстроя. Озеленение цветущий вид центральных улиц города скрывает, сколько трудностей и проблем по их уходу. Богатая водными ресурсами страна не в состоянии решить вопрос с орошением. Необходимо очень много усилий прикладывать к этому. Это такое, как полив зеленых насаждений. Но в городе у нас очень ирригация, конечно, желает быть лучше, потому что где-то последние 15-20 лет капитальный ремонт практически, можно сказать, не производился. Тут вообще не поливается. Ни деревья, ни трава, ничего. Мы же живем в этой стране, и нам надо, наверное, самим заботиться о чистоте, о культуре нашего города. Ну, я бы не сказала, что шикарно. Ну, в сравнении с тем, что за последние годы у нас относительно зелено и чисто. Потуги городских властей по озеленению города будут напрасными, без участия горожан, считают специалисты. Другой вопрос стоит в том, нужно ли прилагать совместные усилия по облагораживанию парков, если государство сквозь пальцы смотрит, как они застраиваются особняками. Бермета Сиралиева, Тимур Нагоев, Бишкек Ньюс.